Ну что, как улов? Да никак, пока. О, и лебеди тут как тут. Все починают. Прикольно, конечно. Сидишь такой. Да я пришел, эти засранцы сюда пришли. Ну что, ну кидаю я. Они же распугали всю рыбу. Понятно. Ну это вымысленно так ходите. Дежурите. Проверяйте такого. Ну хоть там хуёв десь. Я что-то підкармлю рибу, вони рвуться туди. Ми це їх кормлю. Це ж не хліб, це вона одразу тоне. Ну це вынужден курить, потому что мошка заедает. Так и не сейчас, ты меня потом зачитаешь.